Здравствуйте, Маргарита Клепцова. Я занимаюсь каминами и печами. Вчера у нас был открытый урок в студии ландшафтного дизайна Лэндис на обучающем курсе на тему «Живой огонь, камины и печи». И учитывая, что 2 часа урока пролетели вообще незаметно, я решила, что, наверное, будет неплохо записать серию коротеньких видео с информацией, которую мы проговаривали на этом уроке и которую мы обсуждали. Поэтому буквально по 4, по 5, по 6 минут я попробую всю эту информацию в таких коротеньких видео выложить. Итак, первое, что мы вчера обсуждали, это задачи. Когда вы собираетесь покупать камин, будет намного лучше, если вы определите задачи, которые будет ваш камин решать. Что может являться такими задачами? Если у нас, например, это камин или печь-камин в дом, где мы живем, или в дачу, что они могут делать? Они могут у вас работать на отопление, основное или альтернативное. Это одна серия оборудования, отопительное. Они могут быть у вас украшением интерьера. Это совсем другая задача, которую будет решать камин, и, соответственно, совсем другой камин. Третье, что может быть для вас, как для владельца камина, актуально, это необходимость релакса и расслабления. Это третий вид оборудования. Далее, допустим, вы проводите регулярные тусовки, собираетесь с друзьями, мясо пожарить, коньячку попить, свидания опять же устраиваете. Здесь вам нужен 4-й камин под эту задачу. Допустим, вы любите готовить. Тогда вам нужен 5-й тип каминов, для того, чтобы у вас был и камин, и варочная плита, и духовка. Такие варианты тоже есть. И, наконец, еще одной задачей может быть задача камина как семейного очага, когда вы собираете большую семью и просто проводите хорошие семейные вечера, сидя у камина. Естественно, все эти задачи будет решать тот камин, которым мы будем пользоваться. Поэтому самое главное, что вы для себя определите, намерены ли вы пользоваться этим камином. Если у вас в планах поставить его и про него забыть, то намного проще, на мой взгляд, либо купить электроочаг, либо сделать камин со свечами. Это дешевле. Если вы хотите настоящий камин, то им, конечно, надо пользоваться. Только тогда вы получите все удовольствие от этого очага. Переходим к уличным каминам. Что может являться задачами уличных каминов или каких-то комплексов живых огнем? Во-первых, это, безусловно, готовка и тусовка, то есть это шашлыки, это мясо, это гриль, это там, я не знаю, овощи жареные, кто что любит готовить, когда мы собираем большое количество друзей и устраиваем вот такие вот тусовочные, готовочные дни. Затем это точно так же может быть релакс, то есть вы в своем саду можете отдыхать, релаксировать, и тогда вам нужен другой тип каминов. Семейное патио, оно подразумевает, безусловно, и защиту от того, чтобы дети не обожглись, и чтобы всем членам семьи было удобно, и поэтому тоже 3-й тип каминов. Это отдельная задача. И потом еще одна задача, ваш камин может быть украшением сада. Что вы хотите, чтобы делал ваш камин на улице? И остался еще один такой выделенный большой, как сказать, наверное, участок каминов и печей – это банные печи. Здесь задач не слишком много, которые могут решать банная печь, но тем не менее вы должны тоже очень четко определить, что вы хотите от вашей банной печи. Либо это у вас опять же релакс, то есть вам нужна комфортная парная, где вы просто замедлитесь, расслабитесь, успокоитесь, придете в себя и отдохнете. Либо вам нужно оздоровление организма, как помощник оздоровления организма. Да? Здесь тоже есть свои процессы, которые баня может помочь вам активировать, и вопросы со здоровьем какие-то, не то что решить совсем, но помочь вам с ними справиться, с этими проблемами. Либо же вам нужно очищение кожи, либо вам нужно, допустим, сочетание 2 или 3 элементов. Вот такими задачами могут являться задачи, которые вы будете ставить перед тем, как начать выбирать камин,
варочную печь, печь для дачи, уличную печь или очаг и банную печь.